Здравствуйте, с вами канал Колхозинг. У нас тут печальный черри амулет. Барахло китайское в печенках сидит, ну ладно. Самое главное, мы добились, что не стучат у нас гидрокомпенсаторы. Это самое главное, это болячка у него, из-за которого загибается весь мотор. Я уже длинненькое видео снял, в коротком вряд ли вложусь. Там 6 минуток, буквально послушайте. Главное, все нюансы, почему и как. И вас будет тихо шептать. В общем, вот так вот. Чтоб оно работало, следите, если начинает стучать, надо регулировать гидрокомпенсаторы, блин. Если нет, пойдет стружка в насос, я показал как, чтоб, и хана им будет, будете капиталить двигатель. Стук черри амулет называется видео, посмотрите. Там буквально 6 минут плюс-минус, 6-7 где-то, послушайте.